Всем привет! Фирменный магазин опрыскиватели Умница, сайт umnitsa.ru.com. Хотим рассказать вам о возможной особенности, такой как воздушная пробка. Если вдруг вам попадется, будет гудеть, но не распылять. Жидкость не будет распылять, а моторчик будет жужжать. Не пугайтесь, ничего страшного в этом нет. Это не брак, не поломка. Такое у некоторых моделей встречается. Что мы делаем? Просто включаем и через этот носик себя буквально чуть-чуть ртом тянем. Принцип, как будто бензин с бака сливаем. Чуть-чуть буквально потянуть. Никаких там неимоверных усилий не нужно. Устраняется за 2 секунды. Берем. Все. Воздушная пробка вытянута. Можно пользоваться. То есть 2 секунды дел, не переживайте, если вдруг вам попалось такое. Мы вам на всякий случай видео записали. Если не разберетесь, звоните нам, пишите, поможем. Также можно через шланг тянуть. Подсоединить сюда шланг и через другой конец шланга в себя потянуть. Надеемся, видео было полезным, вам помогло.